Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте! Вас приветствует спортивный магазин Велавива, который располагается в Киеве по адресу бульвар Перова, 24. Ваше внимание сегодня на обозрение предоставляется термобелье шведской торговой марки Крафт. Данное термобелье является верхней частью, одевается оно на голое тело. И это специфическая вещь, которая позволяет защитить тело при работе, при активной жизни. Данное термобелье отличается своим новшеством тем, что уже есть не просто кофта, а кофта гольф с воротником, который позволяет натянуть этот термобелье на нос. Как мы видим, у термобелья идут боковые вот такие вот здесь вставки, которые позволяют легко отводить избыточный пот. Здесь сетчатая часть идет в подмышках, в местах, там, где больше всего образуется лишнее тепло, избыточное тепло, тем самым быстрее отводится, когда здесь стоит репарированная такая часть ткани. Шов здесь, как вы видите, отсутствует. Бесшовный считается термобелье от торговой марки Крафт. Если мы будем измерять, смотреть, мерить данное термобелье, то при моем росте 1,78 м, рост 90 кг, данное термобелье одевается с легкостью. Я мерю на себе размер L-ку. Это будет на меня оптимальный вариант. Можно, конечно, взять M, но у каждого своя будет структура тела. Каждый сам может по себе померить. Вот это таким образом оно работает. В холодный период времени года мы можем легко себя чувствовать в холодных условиях. Есть специальные, как вы видите, отверстия. Натягивается на шею, закрывает уши, как мы видим. Это очень удобно, комфортно при холодных условиях эксплуатации. Бег, горные лыжи, велосипед в зимний период времени. Когда вы согрелись уже, у вас дыхание уже согрелось, и вы себя чувствуете комфортно, вы потом просто как гольф опускаете воротник, и у вас уже нормально защищено горло, тем самым вам комфортно. В этом термобелье очень будет комфортно вам заниматься спортом и просто ходить в холодное время года на прогулки. Если вас заинтересовало данное термобелье, обращайтесь в наш спортивный магазин Велавива. Всегда будем рады вас видеть. До скорых встреч!